Я по-прежнему не люблю завязывать волосы. Спотыкаюсь на ровном месте, путаю перекрестки, и мне снова хочется поплакаться маме. Но я не могу. Я же взрослая, и, как правило, во всех курьезах взрослые виноваты сами. Я все так же в метре меряю шагами и храню свои записи за шкафами. И, как в детстве, люблю я сказки. Меряю года сентябрями, не могу смотреть на лицемерие. Никогда не открою двери чужому. Мои мысли в небе парят. Я всего боюсь, но любому верю. Я не взрослая вовсе, как говорят. Я все так же мерзну ночами, только теперь реже плачусь маме.